Я хотіла сказати спочатку словами Ліни Костенко, що всі нації мають хвороби, а Росія має не Але далі я не хочу говорити про Росію. Я хочу сказати тих, хто живе в Криму, і в Севастополі. Я мала честь бути два роки депутатом. Кримського парламенту. Я вперше узнала і їздила не по чорноморському побережжя Криму, а я проїхала всі його уголки. Я узнала, что есть замечательные, красивые места белгородские где можно просто сейчас снимать все космические фильмы. Там снимался фильм «Всадник без головы». Но то, что меня убило, когда я познакомилась с Крымом в 2010-м, это ужасающая нищета и безработица. Я тогда еще кричала во все возможные каналы и била власть. Я хочу сегодня в прощальное вот воскресенье, которое мы просим прощения, от всех властей за 20 лет попростить у крымчан прощения. Они всегда были остаточные во всех политиках. У них вначале разобрали земли первые властители, потом отдали россиянам. С 2010 года у них на всех должностях, даже головы сельских, РАД, все, все должности занимали Донецкие, Макеевские, Янакиевские. Они первые в Украине создали партизанское движение против оккупации Донецких. Мы тогда уже понимали, в каком состоянии находятся крымчане. Это не они сейчас встали. Это действительно операция. Я хочу, чтобы крымчане и севастопольцы понимали, насколько они важны, насколько мы политики виноваты, любим и понимаем, что такое для вас понимание самоопределенности. И поэтому бюджет, бюджетный кодекс, о котором мы говорим и требуем немедленно его внедрения, который в 2009 году мы первые сделали с Тимошенко, это где бюджет села предусмотрен каждого маленького поселка, а не так, как у нас сидели с Киева и игрались. Когда делал Азаров, и я это вскрыла, проверяя, будучи замминистра строительства, он себе строил там дома вместе со своими прихвостнями, а с бюджета полностью делал укрепление берегов, осветление дороги. Да это все должно сегодня быть национализировано. Все крымчане говорят, да дайте же нам землю, мы тут живем. Тут земля только у русских и донецких. Мы должны обеспечить им освобождение, мы должны обеспечить им будущее. Вы знаете, что их детям негде там работать? Им сейчас россияне портят последнюю возможность. Они работают только в сезон, три месяца летом, и больше работы нет. И если россияне сейчас сорвут этот сезон, они оби ну просто обрекут их на смерть. Мы не должны позволить. Это наши граждане. Мы их любим точно так же, как любим каждый своих. Запорожье, Донецк, Днепропетровск, Львов. Мы их любим. И мы не имеем права по-другому к ним отнестись. И поэтому я бы просила всех военных. Когда вы говорите о военных операциях, не забывайте, что они там есть. У меня там сестра родная, у меня там племянники, это все живые люди. Нельзя играться, говорить об операции, не забывая, что они там есть. Мы должны использовать все возможные дипломатические инструменты, чтобы это избежать. И я согласна с Ириной. Мы должны поднять всех женщин. Мы должны поднять молодежь. Пишите им в Твиттере, в контактах. Ребята, не дайте пролиться ни их крови, их тоже дети, не наши. Там люди. И поэтому, уважаемые офицеры, я знаю, что вы мудрые. Не считайте, где чья власть сейчас. Сегодня есть единая Украина. Мы освободились от урода, в буквальном смысле слова, больного человека, который стыдно сегодня... Я думаю, нации всей стыдно, когда мы увидели Межигорье. Я прошу сделать там музей и всех, кто еще за него возить туда и показывать, как он делал жизнь Госпожа ради нас. Куша, вы теперь уже власть можете попросить у ваших лидеров фракций. Вы и, знаете, я хочу вам сказать, не власть это будет решать, Мустафа. И все запомните, власть принадлежит народу, а народ, власть будет. Служить цьому народу, хто би кей власті не прийшов. Мага. Я, я перепрошую, Москва, так, давай, просто зараз... з Крима дуже багато до пані Олександри звернень. Ви знаєте, вам дуже сильно дякують, тому що кажуть, такого звернення до кримського народу, до російського мовного, в принципі, ні від кого не було. І завжди всі теми, які обговорювалися в основному навколо Криму. Це на рахунок того, що вони мають любити Україну, хоча Україна не дуже багато зробила для того, щоб вони її полюбили. І про проблеми кримських татар вони вам вдячні. Але вони звертаються до вас як до, до влади. Я не знаю, я не беруся судити. Вони кажуть, що ті спікери, яких зараз надсилає українська влада туди до Криму, Мустафа їх не дуже люблять там у Криму. І їх не дуже хочуть там слухати. Вони просять приїхати вас. Просят приехать и Геннадия Москаля, просят приехать и тех, до кого они имеют доверие и до кого они добрый пометают. Ну я передаю вы... только Спасибо кримчане. огромное. Я хочу сказать, что они заслужили огромнейшей поддержки сегодня от правительства Украины и от народа Украины. Они сегодня сидят, вам трудно передать. Все 21 год в большинстве без воды, без канализации. Я уже не говорю про газ. Без воды, и без канализации. Они каждый раз каждым верили, что они кому-то будут нужны. И когда я отбивала у Януковича, вы знаете, мне удалось отсудить, когда он забрал э, себе охотничьи угодья кедр, 32 тысячи гектар от Аюдага себе еще стрелять, весь Крым поднялся, он понял, что идет мне поддержка, и он отказался, мы вернули. Но чтобы вы видели, что он уничтожил, крымчане, занимайте, вы же видели, что он уничтожил склады э, уникальные винзавода э, «Массандра» и построил там еще страшнее, чем Межигорье. Занимайте и делайте детские санатории. Я вам хочу сказать, друзья, вы знаете, что за 4 года, 3,5 года правления Януковича не осталось в Крыму ни одного детского санатория, детского дома. Они их вывезли. Вывезли и заняли все здания, поэтому только за это я никогда не прощу ему то, что он лично сделал для Крыма. И вы это все вспомните. Спасибо мы на вас большое. верим. Спасибо вас большое, Александр. Андрей, молаясь к микрофону, я предлагаю сейчас говорить вот э, о чем, да, чтобы чуть-чуть э, как бы убрать градус, потому что все-таки мы хотели сделать эфир мирным, вопреки. Ничего мирного в ваших речах я не услышал, вы простите. Почему? Я считаю, забрать только, только его... Только не продолжайте, забрать пожалуйста. Забрать его помещение, на этом. забрать, конфисковать, Спасибо. собственность. Спасибо. У меня Он вопрос... Спасибо. А, российские войска. Это все можно реализовать только когда уйдут российские войска вот. из Крыма. Это ключевое. Они российские войска уползут вот крымчане Хорошо. встанут, и а... российские войска да, уползут.